Приветствую всех! Хочу вам показать сегодняшнюю субботнюю смену, в которой я работал в режиме пылесоса. Не отклонял ничего, брал все подряд ради эксперимента. Начал я работать в 10:30 и понеслось. Вот такие постыдные заказы по 120 рублей, по 104 рубля. Потом потихоньку все началось становиться лучше и лучше. Выполнил я за сегодня 31 заказ на общую сумму 6492 рубля. Работал 11 часов на линии. Предыдущие смены, которые вы видите на экране, я работал 7-8 часов, выбирая заказы. Как работать выгоднее, решать вам. Не забываем ставить лайки, подписываться на мой канал и добавляться в чат в Телеграме. Всех обнял, до новых встреч!